Здорово. Здравствуйте. Лицо мне ваше почему-то знакомо крайне. Мне ваше не знакомо. Ну это бывает. Это бывает. Вы откуда? Я сейчас в Америке. Сам из России. Вы сейчас в Америке, а сейчас а сами из России. А как же так произошло? Уехал. Родину наверное не любите, да? Путина не люблю. Ну, Путин. Путин чеки, не чеки, чекистов не любит. Путин не девочка, чтобы его любить. А родина что девочка, чтобы ее любить? Родина женского рода. Понятно. Лягушка тоже женского рода. Ну, может кто и лягушек любит. Французы, например, используют их в качестве деликатесов. Логика. А откуда из России уехали? Откуда из России уехал? Из Москвы. А, понимаю. Я в Белгороде живу. Понятно. Пишут, сейчас будет тревога. Как вы думаете, как у меня отношение к Путину? Я не знаю. Да, я его тоже не очень люблю. Сочувствует тогда. А что, ну, мне сочув... сочувствовать. Что, что же мне сочувствовать? Он привел войну в каждое из наших домов. Украинских, русских. И не факт, что Вы на этом остановятся. Вы живете в Белгороде и в Чатрулетке, об этом открыто. Не боитесь говорить? У а меня до границы с Украиной 36 километров. И я украинец. А он сказал, что меня не существует. А я существую. Я хочу, чтобы он знал, что я существую. Даже в России. Это сильная позиция ваша. Толку с нее, правда, немного. Ну ничего, вода, вода камень да. точит. Вот я это же хотел сказать. Да. То есть я видел, как два года летели ракеты из моего города в соседний Харьков, в который я ездил раньше. Ну, очень часто, по несколько раз в неделю. А теперь только ракетами обмениваемся туда-сюда. Теперь и к нам пролетают. Благодаря Соединенным Штатам, в которых вы находитесь, у украинцев появилась рука, которая достает и сейчас, и сюда. Я считаю, что это вполне себе закономерный результат. россияне, а ты согласен с вами, ну те, которые со мной, э, в моем круге общения, да. А в, в целом меня считают бандеровцем. Я уже с этим смирился. Еще бы понять, что россияне в это понятие вкладывают и Я тоже не сразу узнал, кто такой Степан Андреевич Бандера. Но в силу того, что в школе меня называют им, то стал читать. И как по мне, так вполне для украинцев достойный человек. Я просто за эти пару лет очень много смотрел украинских блогеров. Если вы смотрите, вот в чат-мулетке есть такой Хокс Виритатис на Ютубе канал. И он историк из Белой Церкви. Знаете такого? Угу. И вот он очень много просто рассказывает лекцию по, по истории Украины. Ну, а история Украины, она как-то связана с историей России, с взаимоотношениями. Ну, и в частности, очень много у него разговоров и информации про Бандеру. И я вот узнал, кто такой Бандера, за жизненный путь, за что он там воевал. Ну, и кроме Бог Веритатис еще из других каналов тоже узнавал. <связывая> У меня поэтому тоже такое понимание, что человек... Я скажу, знаю этот канал. Из... Я Украины. знаю этот канал Виталий зовут автора. Да, да. Виталий древница, да. Угу. Но я вам больше и того скажу. Я, Сам... я, знаю, я знаю украинский язык, мне мама пела украинские песни. Ну, и после того, как президент страны говорит, что украинцев не существует, ну как-то это, ну, как это переворачивается знание. Грустно еще, что огромная масса народа с радостью это повторяет с, с каким-то подлым таким, как это сказать, умилением, или я не знаю. Садизмом. А, с особым цинизмом. В, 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 в уголовном розыске советских времен это характеризовалось преступление с особым цинизмом. Да, да, да. Да, это да. Понятно. Это для меня. Для меня это с 2014 года оказалось такой неожиданностью, как обухом по голове, когда начал, начался захват Крыма. Я тогда в Москве был и как-то думал, что ну как, это же люди не смогут это воспринимать нормально, поддерживать. Наверное, сейчас как-то будут протестовать, как-то высказывать. И к моему огромному удивлению, большая часть моих знакомых, да и просто людей вокруг, как-то это так, или наш, ну и все, что дальше было, <coughs> для меня это было очень... Важным. Ну, знаешь, я, наверное, с тобой во многом соглашусь, но добавлю только одно. Вот все вот эти вот оппозиционеры, которые в нашей власти пози... позиционируют себя как оппозиционеры, ничем кроме говна не являются. Единственная сила, способная противостоять вот этому имперскому имбицилизму нашей власти, это э, вооруженные силы. РДК, Русский добровольческий корпус, Легион Свободы России, Батальон Сибирь, э, полк э, имени Кастуся Калиновского из Беларуси, которые сражаются не, батальон имени Мама Шамиля, Шейха Мансура, которые сражаются за свободу Украины и против этого путинского режима. Это единственная сила, способная сломить э, этот паскудный режим. Я согласен, прямо не, нечего абсолютно согласен с этим, просто я думаю, каким-то образом вообще может произойти. ну не, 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 не слишком ли их мало для того, чтобы... Мало, это, мало, мало. мало такие изменения? Мало, мало, очень мало. Я больше того скажу, но э, многие жители э, Белгородской области, они этнические украинцы. Но многие из них называют себя уже давно русскими. А я не хочу, я не русский. Я помню, я помню своего дедушку, бабушку э, с одной стороны, с другой меньше, но тоже помню. Знаю историю своего рода, казацкого рода, Запорожья. Какие же они русские в жопу? Извини. Не, я нормально, я понимаю. Да вопрос простой. Если Ленин придумал Украину, то с кем Алексей Михайлович Романов э, воссоединялся в 1654 году? Очень простой вопрос. Да, да. Ну, все, все, же, все же в школе эту историю, ну, проходили историю и так. А, эту дату, ну, дату я не помню, но год там какой, 1600. 1954-й. Ну, 300 лет 50. в Советском Союзе помпезно праздновали, помнишь, по площадям шли, э, воссоединение Украины с Россией, все, все эти вещи. Тир -пы -тир -пы. Так, если ее Ленин придумал, то как же ж 300 лет? Ну, это, понимаете, это когда вот разговаривают, ну, вроде взрослые, нормальные, адекватные люди с критическим мышлением, да даже с элементарным таким, да, не глубоко копая. Ну, тут все понятно и все однозначно. Но дело-то в том, что сейчас это, не знаю, и, и имперский вирус, который в головах сидит у людей. И, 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 и вот я, это меня и удивило. Это Знаешь, какой у меня... До сих а... пор поражает. Я тебя перебил, извини. Какой мне ар аргумент, когда я говорю, так как ты имперский вирус, какой мне аргумент приводят? А что США не империя? Я говорю, да назовите мне хоть один кусочек Земли на этой планете, который США за последние сто лет присоединили к своей территории. Хоть один, хоть один квадратный километр. Что же вы сравниваете? Ну да, это все аргументы от лукавого. Это точно, это точно. Ну спасибо тебе за беседу. Мне... Спасибо вам, да и что пожелать победы. Украине, и... Украине победа желайте. Победа Украины это наша свобода. Да, согласен. Абсолютно. И надеюсь, надеюсь, будете помогать им, а не нам. Я, я помогаю им, вот так, а могу, не нам. Скажу. Ну деньги перечисляю, да. Ну, берегите себя. Что еще? У меня есть окно. Хорошо. Понял, да? О чем всего я? Доброго. Понял, о чем да. я. Да, да, да. <связывая> да. Ладно, до побачення. Бывай. Да, всего доброго. <связывая> <Коржу>. <связывая> а в мене є. Чи ти хочеш на меня окно есть. И ты хочешь земною на линезит меня зустрітись?